Друзья, всем привет! Кто храпит и мучается, как избавиться от храпа? Ну, собственно говоря, это проблема подъязычной кости и корня языка. Причины опишу, предположительные, уже в описании. Что нужно сделать? Нужно сместить подъязычную кость. Как ее найти? Уткнуться в подбородок снизу, провести вниз и найти плотную ткань. Это передняя часть подъязычной кости. Потом пальчиком с этого места дойти уже до мягкой ткани. Вот у нас подъязычная кость в виде такой подковки располагается. Нужно сместить вправо-влево, посмотреть, в каком направлении смещается хуже. Сместили, зафиксировали и проглотили. Можно повторить 2-3 раза, и храп пройдет.